Вот еще вариант ленивого костра. Вот тут у меня старое костровище. Я ложу свою чурку сюда. Развел его. Беру свою. Беру свою ножовку. С обратной стороны заточена. Как тесак. Точку надо поправить. Вот. Подтесываем. Подтесываем. Вот эти бревна подлинней. Эти стружки можно подложить. Эти стружки можно подложить. Ну и вот я забыл сказать, что я ручку поставил на те же винты, сделал две фанерки, отрезал 4-миллиметровой фанеры, потом их склеил и с второй стороны также. И сделал намотку, как показывал Григорий Соколов, на ручку. Вот такую намотку сделал. Где-то у меня ушло 5 метров шнура. Вот тут у меня есть запас шнура где-то 3 метра. Вот в этой заплетке, обезьянной заплетке, обезьянную веревку, какую показывал Андрей Прота. Вот я их использовал, у меня получилась такая ножовка. Вот. Я с ней просто с ножовкой ходил, а теперь использую как этот самый. Когда вот так затешишь, у тебя образуются стружки, которые вон горят в костре. Потом они тесаные эти края займутся и будут работать долго, часа 2-3. Не надо будет в лес бегать за дровами. Все у тебя будет. Тесак получился такой добротный, почти абордажный. Милое дело. Надо будет подправить заточку. Села.
сейчас займется и будет работать. Будет работать. Эти края подтесаны, и она будет особенность, и она будет работать уже как надья. Сейчас она займет, будет видно. Сейчас занимается уже. Я уже показывал вот. Это вот у меня здесь резервного шнура где-то метра 3. Я можно его использовать для каких-то нужд. И всегда на руке. Я дров набрал, она у меня остается на весу. И в охапке спокойно несу. Так лежу, так держу. Крупным зубом режу большой, мелким там начинаю резать, отрезаю. Можно даже вот шкурить бревна. Так, быстренько. Вот лезвие это покажу, видно. Пока время занимается костер, можно показать, какая ножовка удобно заготавливать дрова. Вот берешь, никакая мелкая шведская пила не сравнится с такой ножовкой. Жар достает. Показывает. Режет. Вот. Шутя. Подобно отрезал. Теперь надрезано можно по облому.